И всем привет, дорогие друзья, с вами я, Поль Драконов. И да, все, мы продолжаем нашу игрушку под названием Майнкрафт. В принципе, я вам хочу представить свой проект номер 2. Это такая вот специальный камин, который работает от одного рычага. Нажимаем огонь, запирается, нажимаем, он потухает. Для этого нам нужна красная пыль, красный факел, 2 поршня, любой блок и раздатчик. Вот это факел. Ну и в принципе зажигалка. Для этого я не готовил никакую разметку. Делаем для начала вот такую вот форму камина, народ. Вот теперь нам что нужно здесь? Вот так под ним прокопать. Ну, я это делаю, чтобы вы не считали, вот, ты что-то неправильно там сделал, вот. В принципе, я не хочу позориться, что я типа что-то неправильно сделал или еще что-то вроде этого. Вот. Здесь ставим здесь ставим 2 раздатчика, в них по огню положим. Также вот внизу, ой, нет, не сейчас. Также внизу должны быть липкие поршни, которые бы выдвигали это все дело. Вот, в принципе, они вот так вот и действуют. Вот они выдвинулись. Потом вот сюда надо бы поставить раздатчики. Вот так, вот так вот. Да, как бы поставить-то вот так вот. Все. Так, теперь берем, делаем вот так. И все. Теперь берем наконец-то адский камень. Заполняем вот это все дело зажигалками. Вот. Делаем здесь, ставим здесь блок. Делаем проводку редстоуна с помощью шифта. И ставим вот сюда красный. Нет, для начала мы убираем вот эту огненную, ставим сюда красный факел. И только после этого мы можем добавлять огнево. Все, теперь дело остается за малым. Просто поставить рычаг. Просто поставить рычаг. Вот сюда. И все, пожалуйста, камин так же, как и работает, так же, как вот. В принципе, вот он загорелся, вот он потух. Ну все, народ. На этом все. С вами был я, Поль Драконов. Подписывайтесь, оценивайте, комментируйте. Всем удачи, всем до новых встреч. Пока-пока.